нам поют, ночью и днем, молча мы идем. На север, там, где самый черт не сумел пройти, мы с тобой пройдем. Люди золото жаждут, чтоб его тратили. Вечно в мире суровом бродят старатели. Кострами небо грея. Мистер Белью! Окна. Кто такой, сударь? Их друг. Да, тут чертовски темно. Это же мистер 11 миллионов, король Клондайка. Сколько? Портьеры? Не портьеры. Я покупаю весь ресторан. Сколько? Не знаю. О, hello. Как живешь, старина Белью? Аванс. Все корпишь в волне О'Хара? Все корплю. Корпи. Твой последний роман с продолжением был бы вовсе не дурен, если бы не шершавая бумага волны. Музыка! Музыка!
Нет, Кит, ну кто? Кто, скажи мне, допишет твой роман с продолжением? Кто? Ты не задарма работаешь. Все еще окупится. Вот видишь, в следующем полугодии наша волна прочно станет на ноги. Чуточку терпения. О'Хара, найди себе другого дурака, который продолжит роман. Я уезжаю. Этого требует мое естество. Через год, как только вишня взойдет, снова к тебе, я дорогая, снова, снова вернусь, снова к тебе, я дорогая, снова, снова вернусь, снова вернусь. В этом саду вновь через год все, все зацветет, все зацветет. Здравствуй, дядюшка. Вижу, у тебя изрядный успех. Почему ты бросил работу? А ну-ка, пойдем в подвал. В этом саду, весной все вишни цветут. В этом саду, вновь через год, все, все зацветет, все зацветет. Ты не знаешь настоящей работы. Твоя бестолковая маменька тратила на тебя сотни, чтобы обучить тебя музыке. А ты заработал этой музыкой хоть $5. Твои песенки позорный хлам. Их бы только декадентам мурлыкать. А вот твой отец был настоящий мужчина. Мы живем в эпоху упадка. Поэтому я и распрощался с О'Харой и с волной. Надеюсь, что все изменится, потому что я еду с тобой. Куда же? На Аляску. Она с каждым днем все более звереет. Насильщики и индейцы стали сущими пиратами. Требуют по 40 центов за фунт. Это много? Где ты ошибаешься? Иди к вещам. Такие времена пошли, того и гляди, стянут что-нибудь. 37. 38. Так сколько же?
Чичако. Hello! В самый раз! Кофе закипает. Сейчас позавтракаем. Не откажусь. Проголодался. Я тоже. Сбился с пути. А как вы сюда попали? Так же, как и вы.
Джек Карсон. Во мне 5 футов 2 дюйма. Поэтому меня называют просто малышом. Джек Малыш. Выросли, небось, на медвежатине. Разумеется. Но, насколько я помню, меня в раннем детстве кормили молоком буйвольцы. Кристофер Белью. По скалам лазить страшновато. Как-то, знаете, нету никакой охоты швырнуть себе шею. Жаль, шипы кончились. А как ваши подметки? Совсем сносились. А я из своих немножко вытащу и... Не надо, у меня есть веревка на худой конец. Надежная, знаете, штука. Ну что ж. Ветры нам поют, ночью и днем, молча мы идем. На север, там, где самый черт не сумел пройти, мы с тобой пройдем. Люди золото жаждут, чтоб его тратили. Вечно в мире суровом бродят старатели. Кострами небо грея, старые следы кроет метель, друг мой, не гляди. Обратно не последним ты, и не первым ты должен так пройти. Люди золото жаждут, чтоб его тратили. Вечно в мире суров вам бродят старатели. Кострами небо грея, ты оставил дом, бросил уют, ветры лишь поют. Надежду, поиск и мечта, наше ремесло старое, как смерть. Люди золото жаждут, чтоб его тратили. Вечно в мире суровом бродят старатели. Кострами небо грея. Thank you.
и красный. Наконец-то. Выиграл 17-й, черный. Фок, а что если нам сыграть в рулетку? Нет. Нам нужна верная прибыль. А по статистике игры всякое бывает. Я сам играл и видел, как люди выигрывают. Многие проигрывают, потому что не знают, когда им действительно должно повезти. Наверное, ела медвежатину. Она такая. Насколько мне известно, она живет на 40-й миле. Замужем? Малыш, поверти-ка граммофон. Люсиль споет. Спой, Люсиль! Стой, Люсиль, спой! Молчаливый Джимми бьет 7-й бокал. Но еще ни слова Джимми не сказал. Да чего же тихий он, да чего смешной, будто вовсе не хотел встретиться со мной. Джимми, Джимми, скромная душа, разве слушай, Джимми, я не хороша? Разве этот вечер не хорош? Джимми, Джимми. Чарли, ты проиграл пари, плати. Нет. Плати. Я все равно станцую. Чарли, что ты делаешь? Купи пианино у Славовича. Тебе же это ничего не стоит. Правильно. А что? Давайте, пошли! Смог, неужели ты никогда не чувствовал, что достаточно только поставить, и непременно выиграешь, а? Брось, она не про твою честь. Чарли Бешеного тебе не одолеть. Пианист? Я здесь. А это ты, приятель? Я. Прости. Вчера я малость погорячился. Пустяк. Ладно. Это вся она, черт побери. Тогда ты, ведьма, сыграй. Не умею. Пробил час нашего счастья. Сыграй. Где пианист? Есть! Есть пианист! Неплохо. Мисс! От имени всех мужчин Доусона приглашаю вас на танец, который специально предназначается для вас. Хорошо, я станцую.
Но только с одним условием. Извольте. Мистер Солтен. А ну давайте! Еще когда-нибудь захочется потанцевать, милости просим с инструментом и мистером Смоком ко мне на 40-ю милю. Благодарю вас, мистер Смок. Ты с ней знаком, негодяй, вы сговорились? Харри! Не тронь его. Давай хоть раз потанцуем с тобой, а? Пожалуйста, мистер Смок. Я не могу противиться. Я знаю, что я сегодня выиграю, и мы с тобой сможем переночевать в гостиничном номере. Попробуй. Этой красной. Есть на свете счастье, Смок! Чуяло мое сердце. Его всегда надо слушать. Я еще буду играть. Глупо бежать от счастья. Играй, играй. А я постараюсь понять систему счастья. Честь мисс Гастел. Ради вас я готов бросить шум городов. Пусть снега сверкают в тишине, только вам, только мне. Пусть нас примут навсегда бог луна и бог вода. Пусть...
пусть огонь звезда нас хранит. Ради вас я готов бросить шум городов. Пусть снега сверкают в тишине, только вам, только мне. Продолжим! Итак, сколько в банке? 20 тысяч. Фишки только по 5 долларов. Господа, зачем попусту терять время? Иначе мы не станем играть. Вы закрываете рулетки? Нет, нет. Но теперь за всеми столами предельная ставка снижена до 5 долларов. Ну, тогда мне придется нанимать людей, которые по моим указаниям будут ставить по 5 долларов. Смог, сколько вы хотите за свою систему? Пока что я еще не продаю. Сыграем? Пожалуйста, господа, пожалуйста. Итак. Смог. Не могли бы помолчать, а мне немножко помогать? Пожалуйста. Но для чего я вам нужен? Как ширма для отвода глаз? Отнюдь. Вы лично загребете у ему денег. Мы с вами вместе выставим на посмешище бешеного. Ну и главное, расшевелим Доусон. Этот бешеный вообще слишком разбушевался. Вчера в трактире Берка он сыпал золотой песок под ноги танцующим. Целую $1000 по меньшей мере. Мне очень жаль, что я не работаю там уборщиком. Зачем вы все это мне рассказываете? Сейчас вы поймете. Я обожаю яйца. Ну и какая же связь между вашей помолвкой и я? Прямая. Я обожаю яйца всмятку. А в Доусоне яйца редкость и роскошь. Ну, бешеный тоже любит яйца, но не в этом дело. Главное, что я их люблю. Каждое утро я завтракаю Слабовича и съедаю по 2 яйца. Ну, а теперь представьте себе, что кто-то скупил все яйца. Ох, и непонятливы же вы. А вы заработаете кучу денег. Чарли Бешеного вообще бы стоило проучить. Малыш. Я задумал одно дельце. Потом, если ты захочешь, я возьму тебя в компаньоны. А пока ты немедленно должен бежать к Славовичу и скупить все яйца. Эй, эй! Эй, Смок! Как дела? Скверно. В яичном деле появился конкурент. Он пытается скупить все яйца, возвращаясь ни с чем. А как у тебя? Отлично! У Славовича сторговался, скупил все по 2,5 доллара. У Берка в трактире по 2 доллара 75 центов. Откуда выплыл этот субъект? Понятия не имею. Он, оказывается, был у старика до меня. Предложил по 2 доллара. Я дал по 3. Старик отказался. Тогда, чтобы его напугать, я ушел. Когда вернулся, предложил 4 доллара за штуку. Так он мне рассказал, что пока я гулял и пугал, появился этот тип, дал по 5 долларов и увез все яйца. Все 28 штук. Так это был ты?
Эти яйца из чистого золота. Когда я платил за них по $5, фу, руки дрожали. Частые слова. А, пустяки! Мы скупили все яйца! Хап! Эй! Хап! Вот как мы с тобой крутимся, вертимся в спешке. Видишь, тут король может стать жалкой пешкой. Но разве зря я пришел в этот сумрачный край? Дай мне сыграть, о, судьба, строгий мой круг я дай. Вновь этот круг вертится, будто создан для нас. И жадный взгляд вновь горит, может, пробил мой час. Как мне везло, прямо на глазах у всех. Где ты пропал, где ты, мой шальной успех? Где ты? Да свой закон, у игры просто бешеный нрав. Коль твой провал, значит, я нынче счастлив и прав. Вот как мы с тобой крутимся, вернемся в спешке. Видишь, тут король может стать жалкою пешкой. Как я устал, но игру кто-то мне сулит вновь. И жадный взгляд вновь горит, бродит жаркая кровь. Я вроде все высчитал, вроде выловил суть. Но как назло, полный крах, полный был провал. Жуть! Как погореть? Прямо на глазах у всех. Да, на яйце, на гнилом яйце, вот смех. Боже! Есть свой закон, у игры просто бешеный нрав. Коль мой провал, смейся ты, ты ведь счастлив и прав. Но все равно, о, судьба, мой суровый крупье, дай мне сыграть, я прошу, дай сыграть покрупней. А? С самого начала чувствовала, что этим кончится. Что же вы сейчас собираетесь делать? Там видно будет. У вас есть время и деньги? Или ваш друг напал на золотоносную жилу? Вы могли бы играть на фортепиано. И отнять у него кусок хлеба. Он не питается. Если вы будете всех жалеть, вы станете таким же, как этот молодой талант. Вы его знаете? Немного. Откровенно говоря, он мне кажется похожим на вас. Года 3-4 назад, казалось, он тут горы свернет. Но выяснилось, что он всего-навсего безвольный болтун. Первая же неудача свалила его на повал. Благодарю вас. Мы уезжаем. Не спорь, мы уезжаем. Куда? Искать нежданное озеро. Thank you.
Откуда? Смог? Видишь ли, мне повезло. А ну покажи. Ха. Эта кошечка хочет слишком многого. Многого? Почему? Мы будем прислуживать ей только до весны и будем выполнять некоторые ее поручения. Некоторые. Вместе с ее служанками-индианками будем мыть посуду. Тебя, может быть, не интересует будущая служба. Но я должен знать, какую кабалу ты продал меня ей, без моего ведома. Нам необходимы деньги. Пора кончать с нуждой. Малыш, ты же сам рассказывал про яблони Орегона. Я тебе рассказывал о нежданном озере. Малыш, ты можешь еще раз, в последний раз, положиться на меня? Собирайся. Вместе поедем к ручью. По дороге я тебе все расскажу. Ты опять что-то покупаешь? Да. Надеюсь, не яйца? Нет, пошли. Пока доедем до места, можешь ломать себе голову. Смог, надоело. Говори честно, что ты покупаешь? Я покупаю усадьбу Дуайта Сэндерсона. Ты покупаешь эту лачугу? Да, я покупаю усадьбу и в придачу всю землю вокруг нее. Ха-ха, землю? А что ты с ней будешь делать? Посею рожь, буду строить дома. Тут не только для домов, тут не найти ровного места, чтобы приклеить почтовую марку. А вот Дуайт Сэндерсон продает землю под застройку. Ну кто ее будет покупать? Кто? Не все ж такие дураки, как вы с Сэндерсоном. Может быть, и не совсем такие, малыш. Но есть надежда. Я куплю землю, разобью ее на участки и буду продавать разумным и здоровым жителям Доусона. Так, даю вам 5000 и ни цента больше. Ту-ля-ля. Тру-ля-ля. Мя-а-а. Не знаю, кто из вас глупее. Смог! Ну зачем тебе этот дурацкий участок? Вбей столбы где-нибудь поблизости. Объяви, что соседний участок твой. Ведь эти скалы ничьи. Прошу. Джентльмены, в заключение, правление подчеркивает, что каждый пайщик акционерной компании приобрел в собственность мирный и уединенный уголок, где он сможет в завидном покое провести остаток своих дней. И тем самым учреждение акционерной компании Тру-ля-ля полностью оправдывает себя как в материальном, так и в моральном отношении, дедушка. Спасибо. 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 Спасибо, спасибо. Примечание. Покой и уединение в поселке Тру-ля-ля гарантируется на вечные времена. Золота в поселке нет и в помине. Правление целиком и полностью за это ручается. Президент компании Smoke Value, секретарь Джек Карсон. Чарли! Окей! Малыш, а что значит свинячья курица? Не знаю. Далеком детстве, о, друзья, немало сказок слышал я. Но, скажем, сотню или две, и больше ни одной. И словно кто-то правит мной. Стоит все время над душой. И шепчет больше ни одной. И шепчет больше ни одной. Когда лихим ковбоем был, красоток нежных я любил, но, скажем, сотню или две, и больше ни одной. И словно кто-то правит мной. Стоит все время над душой. И шепчет больше ни одной. И шепчет больше ни одной. Теперь я старый, хватит мне. Ей-ей, 6 досок вполне.
шести сосновых, да, вполне, и больше ни одной. Судьба, судьба крутая правит мной, стоит, стоит все время над душой и шепчет больше ни одной. И шепчет, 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 шепчет больше ни одной. Смог, смог, браво, браво, смог. Пешком с легким сердцем выхожу на большую дорогу. Я здоров и свободен. Весь мир предо мной. Что это? Контракт. Да нет. А, Уитман. Полиция? А как же полиция? Неужели вы собираетесь вернуть мне деньги? Да. Что с вами? Ничего. Мы еще поговорим об этом, Смок. Мне кажется, вы вспоминаете Сан-Франциско. Верно. Вы думаете, что в вашей жизни ничего не изменилось? И что вы приехали сюда не из-за богатства? Вы опасная женщина. Вы умеете читать чужие мысли. И можете использовать это. Разве похоже, что я могу вам навредить? Ну, кто может знать. А вас тут легенды ходят. Говорят, что ваш отец был вождем индейского племени. Вы вскормлены молоком волчицы, окончили Кембридж и вернулись в племя. Родилась я в долине, в семье бедных переселенцев. А вам известно, какая у них жизнь? Труд и труд. Бесконечный труд. Смог, вы проводите меня? Куда двинемся? Куда двинемся? Куда? Куда? В Орегон. Зачем? Давай лучше поедем искать нежданное озеро. Его нет. Как нет и сада. Неужели ты не догадался, что моя жена и мои дети все умерли от чахотки? Что орегонские яблони у меня отняли и вырубили все?
Неужели при них я бы потащился сюда, где нет ничего, кроме золотой горячки? Эй! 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 Что ушло не вернуть, впереди новый путь. О мечтах наивных ты забудь, что ушло не вернуть. Нам сверкал заветный клад лишь во сне, а карман пуст. Проживем как-нибудь, но скажите, где суть? Мимо нас плывет поток денег, сколько злости вокруг. Эльдорадо наших душ, где мой друг? Зачем легенды нам врут? Гнут богатство мимо нас, на все богатства. Куда теперь податься нам, куда податься? Где наш родной Орегон? Где наш шумитый зной? Где нам плывут облака? Друг мой, ты скажи, скажи. Если ты одинок, мне поможет сам Бог. Ах, зачем на свете 100 дорог, если ты одинок? Только в дружбу верю я, без нее нельзя на земле жить. Так учил меня рок, ты посмей, ты игрок. Этот край отнюдь не рай слабым, так учил меня рок. Только в смелость верю я, да, друзья, и знаю, стоит нам жить. Взяй, богатым ты не стал, не в этом дело. Поем о дружбе на земле, споем о смелых. Пусть Орегон далеко, мире мы живем не зря. Дружба взойдет, словно сон, свет и радость нам горя. Ты забыл, человек, свет луны, добрый свет, шум лесов и пение горных рек, ты забыл, человек. Лишь свободе верю я, без нее нельзя на земле жить. На людском берегу я не петь не могу, людям что всего нужнее песня, я не петь не могу. Только в песню верю я, да, друзья, и в песне стоит нам жить. Друзья, споем тебе тут песню, споем тебе песню. И все свершилось наяву, свершится песня. Песня, родной Орегон, песня зашумит.